К концу 2021-го Роспотребнадзор приводит неутешительную статистику по COVID-19. Только за минувшие сутки в регионе было выявлено 68 случаев заражения короной. В общей сложности от этой инфекции в регионе умерло 473 человека. Среди людей старше 60 лет 110 госпитализированы с подтверждением или подозрением на вирус. Из всех лиц подозрительных и подтвержденных на COVID-19 289 человек у нас находятся на госпитализации в медицинских организациях. Из них с лабораторно подтвержденным диагнозом 121 человек и 29 пациентов в тяжелом состоянии находятся в отделении реанимации. На искусственной вентиляции легких на сегодняшний день находится 17 человек. Несмотря на то, что ситуация остается напряженной, за минувшую неделю число госпитализированных снизилось на 20 человек. Но степень тяжести заболевания постоянно меняется, и недавно Ингушетия была названа одним из 2 регионов страны, которые лидируют по числу умерших от коронавируса. Причина банальная, делятся специалисты. Это халатное отношение к себе и здоровью своих близких. Нас очень поздно обращаются в медицинские организации. Если у вас дома болеет человек, не надо ждать, не заниматься самолечением, вовремя нужно обратиться в медицинскую организацию. Если дома есть больной человек, если соблюдаются все меры профилактики, то количество заболевших семейных очагов у нас было бы меньше намного. Но так как у нас не соблюдаются меры профилактики, поэтому в семьях очень много людей болеют, по 3, по 4 человека в семье болеют, и уже в медицинскую организацию приходят уже с запущенной формой. На сегодняшний день в республике есть 4 вакцины, и любой желающий может выбрать ту, которая ему больше подходит. От числа подлежащих вакцинации привито 78% населения, отметили в Роспотребнадзоре. У многих вызывает опасения новый штамм коронавируса под названием омикрон. Впервые он был выявлен в декабре и завезен в нашу страну из Африки. В Ингушетии случаев пока не выявлено, но о его признаках лучше знать заранее. Этот штамм отличается тем, что он более агрессивный и быстрее, больше людей заражает во время контакта. Данный штамм еще часто этим штаммом болеют дети. Этот штамм, симптомы этого штамма практически не отличаются от другой коронавирусной инфекции, которая у нас была, это дельта-штамм. И симптомы те же, это повышенная температура, это признаки ОРВИ и гриппа, насморк, головные боли, но он отличается тем, что он более контагиозный, и инкубационный период от 3 до 6 дней. Предотвратить болезнь легче, чем бороться с ее тяжелыми последствиями, неустанно повторяют специалисты. Профилактика коронавирусной инфекции – важное условие для борьбы с ней. Свадьбы, дни рождения, религиозные мероприятия должны проходить с минимальным количеством человек и при соблюдении мер безопасности. Особенно призывают быть осторожными в предстоящие новогодние праздники. Это в первую очередь масочный режим мы должны соблюдать, и масочный режим должен соблюдаться с правильным сменой масок, которые должны в течение 2-3 часов меняться обязательно. Использованные маски необходимо положить в целлофановый кулек и выкинуть. Также социальная дистанция, не менее 1,5-2 метра должны мы соблюдать. И, конечно же, обязательно дезрежим. Между тем, Роспотребнадзор продолжает проводить рейды и бороться с теми, кто нарушает масочный режим и игнорирует антиковидные меры. Комплексная борьба с вирусом – это единственный способ противостоять ему и выйти из антирейтинга по заболеваемости среди остальных субъектов страны. Микаил Тангиев, Мухаммад Белакиев, Новости 24.